Сегодня начался двухдневный саммит G20 в Рио-де-Жанейро, на котором лидеры из 20 стран будут обсуждать множество важных вопросов, которые касаются финансов, экономики и политики, а основное внимание будет уделено социальной интеграции, глобальным реформам, устойчивому развитию, ну и конечно же данное событие не обойдет стороной криптовалюту. Еще на прошлогоднем саммите в Индии была представлена большая дорожная карта для развития криптовалюты. Тогда Международный валютный фонд и Совет по финансовой стабильности подготовили план по стимулированию крипторынка. Согласно последнему отчету, большинство стран успешно реализовали меры, направленные на поддержку криптовалюты, и принятие криптоиндустрии на международном уровне продолжат обсуждать в ближайшие пару дней в Рио. И сейчас можно заметить, как начинается глобальная криптогонка, где большие страны стремятся занять лидирующие позиции. Большое преимущество имеет США, ведь с победой Трампа к власти пришло огромное количество прокриптовалютных политиков, которые уже готовят специальные законы для защиты криптоинвесторов, что только увеличивает приток инвестиций в рынок. На этом фоне Великобритания, которая занимает 5-е место в рейтинге по принятию криптовалюты, разрабатывает новые правила регулирования, чтобы противостоять политике Трампа и не потерять своих инвесторов. На днях известный фанат биткоина Энтони Помплиано заявил, что сейчас идет большая гонка за биткоином, и в первую очередь такое принятие связано с девальвацией валюты, ведь, например, за последние 5 лет жители США потеряли примерно 25% своей покупательной способности, в то время как покупательная способность биткоина наоборот выросла на 1000%. На сегодняшний день биткоин является 8-м мировым активом и обгоняет капитализацию серебра. Но если серебро и золото можно добывать в неограниченном количестве, то эмиссия биткоина в 21 миллион монет делает его самым дефляционным активом на планете. Из-за этого многие страны его накапливают, хранят в нем свои резервы и получают большой доход, как, например, Сальвадор, который заработал $100 миллионов за одну неделю на росте биткоина. Это все ведет к большой финансовой революции, где криптовалюта станет неотъемлемой частью финансового мира. Именно поэтому сегодня в ролике я бы хотел вам рассказать, как саммит G20 повлияет на криптовалюту, зачем страны по всему миру накапливают биткоин вместо золота, почему XRP станет самой востребованной монетой в США после прихода Трампа, как Solana обогнала BNB и готовится пробить новый исторический максимум, пробьет ли биткоин 100 тысяч до конца этого года, а также мы поговорим о других важных криптоновостях. С вас сразу лайк, ведь в комментариях под последними роликами вы нас часто спрашиваете, стоит ли покупать альты, которые уже выросли, и какие мемы дадут больше всего иксов. Так вот, когда мы наберем 1500 лайков, вас будет ждать большое видео с лучшими монетами, которые еще имеют самый высокий потенциал на рост. За лайки вам заранее спасибо, меня зовут Влад, вы на канале Coin22, мы начинаем. Итак, дорогие друзья, активное движение на крипторынке продолжается, но если в четверг на прошлой неделе вы искали ответ на вопрос, почему упал биткоин и потянул за собой другие монеты, вам стоило подписаться на наш телеграм-канал, ведь там еще до того, как биткоин пробил 87 тысяч, мы опубликовали пост с заявлением Пауэлла, который намекнул, что ФРС не будет снижать ставку в декабре, после чего акции биткоин упали. В нашем телеграм мы делимся только самыми актуальными новостями и очень важной информацией, которая касается криптовалюты, так что обязательно подписывайтесь. Как я сказал в начале, сегодня стартовал двухдневный саммит G20. Давайте кратко разберем, что там будут обсуждать и при чем здесь вообще криптовалюта. Для общего понимания, G20 это форум крупнейших экономик мира, которые регулярно встречаются для обсуждения наиболее острых проблем, стоящих перед мировой экономикой. В совокупности на страны G20 приходится около 85% мирового ВВП и более 75% мировой торговли. В этом году особое место в списке вопросов повестки дня занимают напряженности в геополитике и торговле, как, например, между Китаем и США. Конкретно сегодня должны обсудить реформу глобального управления. Данный документ разбитый на 3 главы и охватывает реформы ООН, международную финансовую архитектуру и многостороннюю торговую систему. Так вот, если рассмотреть финансовую реформу, она включает в себя вот эту дорожную карту по внедрению криптовалюты в страны G20. И на самом деле криптовалюта была главной темой прошлогоднего саммита, где страны единогласно поддержали идею создания четких правил регулирования криптовалюты, которых сейчас катастрофически не хватает. В конце октября МВФ опубликовал отчет, в котором сообщается об успешных мерах, которые ввели для поддержки крипторынка. И по прогнозам уже к концу следующего года Совет по финансовой стабильности введет единый стандарт по регулированию криптовалюты. Конечно же, это положительная новость для крипторынка и в первую очередь для крупных инвесторов, поскольку чем более понятными будут правила регулирования, как, например, на фондовых рынках, тем больше крупных фондов, а также инвестиционных компаний
компаний будут направлять свой капитал в крипту. Естественно, это уже делают США с помощью таких инструментов, как ETF, в то время как другие страны накапливают биткоин на спотовом рынке и разрабатывают свои правила регулирования, чтобы привлечь как можно больше инвесторов, что наглядно демонстрирует Великобритания. В отчете Bloomberg сообщили, что правительство Британии готовит новые криптозаконы для поддержки крипты, чтобы противостоять политике Трампа, ведь Трамп уже собрал такую администрацию, с которой США реально могут стать криптостолицей мира, о чем заявлял Трамп. На данный момент биткоин ETF BlackRock уже на 72% обогнал ETF на золото, что говорит об уверенности инвесторов в дальнейшем принятии и росте биткоина. Причем его накапливают не только США, но и другие страны. На днях известный криптоинвестор в интервью Yahoo Finance заявил, что глобальная биткоин-гонка вооружений между суверенными государствами и правительствами уже началась. Энтони Помплиано утверждает, что участники рынка верят, что Трамп сдержит свои предвыборные обещания и создаст стратегический резерв биткоина, и что это будет в интересах США, чтобы не допустить опережения со стороны других стран. Он сказал: сейчас идет глобальная гонка за биткоин. Независимо от того, являетесь ли вы местным, государственным или федеральным чиновником, вы должны выяснить, как можно получить больше биткоинов на ваш баланс. Это не похоже на золото, которое мы можем просто выкопать из земли. Помплиано является ярым фанатом биткоина, точно так же, как и Майкл Сейлор. Он объяснил, что в первую очередь принятие биткоина связано с девальвацией валюты, и отметил, что за последние 5 лет жители США потеряли примерно 25% своей покупательной способности. В ходе интервью Помплиано сказал, что Бутан и Сальвадор накапливают биткоины и имеют преимущество, будучи более мелкими игроками, которые лишены тех же рисков падения, что и мировые державы, такие как США. Однако, несмотря на дополнительный риск быть мировым экономическим гегемоном, риск падения для США, инвестирующих в биткоин, остается очень низким. Он объяснил, госдолг вырос на 850 миллиардов долларов за последние 90 дней. Если бы мы попытались вложить те же 850 миллиардов долларов в биткоин, то это было бы примерно половиной текущей рыночной капитализации. Таким образом, мы говорим о 50-100 миллиардах долларов. Небольшие погрешности округления, когда речь идет о госрасходах. И я думаю, что это вполне оправдывает риск вознаграждения. Та же схема принятия биткоина в качестве резервного актива используется внутри страны. Джимми Патронис, главный финансовый директор Флориды, настаивает на том, чтобы государственный пенсионный фонд выделил часть своего портфеля на биткоин. Ведь, например, совсем недавно в Пенсильвании предоставили законопроект о резерве биткоина. И если законопроект будет принят, то он позволит казначейству штата Пенсильвания хранить 10% своих активов в цифровой валюте с ограничением по поставке. При этом в США уже есть штаты, которые часть своих резервов хранят в криптовалюте, как, например, Мичиган, который недавно купил ETF Ethereum. Следовательно, из-за такого активного принятия на международном уровне биткоин остается в центре внимания мировых финансов, опережая такие активы, как серебро, и получает большой приток капитала, о чем я говорил в прошлом ролике. И в результате этого он имеет потенциал на продолжение роста в конце этого и в начале следующего года. Так что будем внимательно следить за новостями саммита G20. Ну а перед тем, как мы продолжим, хотел бы вам рассказать о сервисе Veles. Наверняка вы уже слышали о торговле с помощью ботов. Сегодня мы хотим рассказать вам о платформе Veles, которая предоставляет простое и удобное решение для автоматизации торговли на крипторынке. Veles официально работает с ведущими биржами, такими как Binance, Bybit, OKX, Gate и Huobi. А поскольку платформа постоянно развивается, в ближайшее время добавят другие биржи. Разработчики позаботились о том, чтобы все было продумано. Вам не придется тратить много времени на изучение, ведь для того, чтобы начать, вам нужно просто подключить API-ключ биржи. Подключение в один клик возможно на биржах Binance, Bybit и OKX. Важный момент, что у ботов благодаря API подключению нет возможности выводить средства с аккаунта вашей биржи. Боты могут только выставлять заявки на покупку или продажу монет. У Veles нет ежемесячной подписки. Они взимают 20% только с вашей прибыли, которую вы получаете при торговле ботом, но не больше $50 за один месяц. То есть, если вы заработали чистыми $10, то 2 уйдет Veles. Заработали 1000, то комиссия Veles только $50. Также на сайте можно найти команду разработчиков и ознакомиться с их предыдущими проектами. Давайте покажу, как все работает на практике. Для этого нужно перейти на сайт Veles, пройти регистрацию и далее лучше начинать с раздела испытания, что предоставит вам возможность протестировать платформу бесплатно. И за несколько простых заданий вы сможете получить $5 на оплату комиссии. На платформе предусмотрена витрина готовых ботов, которые можно скопировать. Витрина постоянно пополняется готовыми ботами, и понять принцип работы можно всего за $1. Подключение происходит через API-ключи, и подробная инструкция, как это сделать, есть на YouTube-канале Veles. Для опытных трейдеров Veles предоставляет более 30 индикаторов, а следить за тем, как торгуют боты, можно во вкладке «Статистика». Также у платформы есть поддержка, Telegram-канал и YouTube с большим количеством обучающих роликов. Поэтому
Поэтому если вы давно хотели начать торговать с помощью ботов, изучить всю информацию о платформе Veles вы можете по ссылке в описании. Следующая тема, которую я бы хотел с вами разобрать, это XRP, который продолжает набирать обороты на фоне предстоящей инаугурации Трампа, слухов касательно входа Генслера из SEC, успешного окончания суда и ряда других факторов. Давайте же их по очереди разберем. Во-первых, как ожидается, правительство США под руководством Трампа установит четкие правила для стейблкоинов. Четкие правила позволят Ripple запустить свой долгожданный стейблкоин RLUSD. Хотя Ripple уже провели интеграцию с некоторыми ведущими биржами для запуска стейблкоина, проект все еще ожидает одобрения регулирующих органов. Второй важный фактор – это потенциальное одобрение XRP ETF. Такие управляющие активами, как Bitwise, Canary Capital и 21 Shares уже подали заявки на XRP ETF. Кроме того, Grayscale подала заявку, чтобы превратить свой многоцелевой траст-фонд, который включает XRP, в полноценный ETF. Еще одним ключевым фактором является возможное урегулирование судебного дела между Ripple и SEC. Дело движется к апелляции, крайний срок подачи которой это январь 2025 года. Тем не менее, урегулирование скорее всего будет включать в себя выплату штрафа в размере 125 миллионов долларов. Недавние изменения в политике США являются ключевым фактором, влияющим на этот прогноз. Новая администрация Трампа приведет к уходу главы SEC Гэри Генслера, что потенциально может закрыть судебное дело. А если все вопросы SEC будут закрыты, то Ripple может даже провести IPO в третьем или в четвертом квартале 2025 года, чтобы стать публичной компанией. Также, если суд будет закончен, крупные банки, особенно в США, могут принять XRP для трансграничных транзакций. Ведь до того, как SEC назвала XRP ценной бумагой, некоторые банки уже начали интегрировать токены для быстрых транзакций. А после партнерства с банками, Ripple может повторить успех Chainlink и заключить партнерство с системой SWIFT для упрощения трансграничных платежей и токенизации активов. В целом потенциал развития у Ripple есть, о чем даже заявил глава компании. Но как я вам говорил еще в прошлых роликах, нужно поставить точку в суде. По факту компанию Ripple уже признали виновной в незаконной продаже ценных бумаг под видом токенов XRP. И я думаю, что компании 100% придется выплатить штраф. Но с уходом Генслера, на которого даже 18 штатов уже подали в суд, XRP может получить новый приток инвесторов. Если говорить о покупке, то сейчас это делать рискованно. И лучше рассмотреть вот эти ближайшие уровни поддержки. А так в любом случае нужно ждать, что скажет судья. И мы обязательно это обсудим в наших будущих роликах. Но если XRP после пробоя $1 успел откатиться на 20% вниз, одним из главных лидеров роста под конец недели стала Solana, которая пробила трехлетний максимум $240. И до нового исторического максимума осталось буквально 10%. Так вот теперь вопрос, что влияет на рост Solana и будет ли она расти дальше? Вчерашний рост Solana можно объяснить двумя важными причинами. Во-первых, комментарий VanEck о потенциальном одобрении спотовых ETF на Solana в США. И во-вторых, рост важнейших сетевых показателей сигнализирует об увеличении спроса на токены Solana, что поддерживает восходящий тренд. Цена Solana резко выросла после комментариев руководителя отдела исследований цифровых активов VanEck Мэтью Сигела, который выразил свою уверенность в одобрении спотовых ETF Solana. 15 ноября Сигел отметил, что шансы листинга Solana ETF до конца 2025 года чрезвычайно высокие. Он ожидает, что SEC одобрит больше крипто-ETF, особенно после победы Трампа. Но более сильное влияние на цену оказали сетевые показатели, которые достигли новых максимумов. Данные Дефилама показывают, что Solana захватила самую большую долю объема торгов, составив 33,5% рыночной активности в ноябре, что намного превышает долю Ethereum 17%. Кроме того, реальная экономическая стоимость Solana достигла исторического максимума, что отражает рост активности сети. По словам одного криптоаналитика, растущее принятие Solana, использование сети и доминирование объемов DEX формируют настроение инвесторов и поддерживают переоценку Solana по отношению к Ethereum. И в Твиттере аналитик написал, в настоящее время это составляет около 29,5% рыночной капитализации Ethereum и продолжает переоцениваться. Также наблюдались массовые ликвидации шортов, которые вчера составили $14 миллионов. Таким образом, Solana стала четвертой монетой и перегнала капитализацию BNB. Те, кто смотрел наши старые топы, знают, что мы покупали Solana еще по $20. Но если вы думаете покупать сейчас, то также покупайте не на всю сумму, а делайте это частями и на просадке. Вот в этих первых диапазонах. Ведь Solana первый претендент из первой десятки, чтобы пробить новый исторический максимум после биткоина. Ну и напоследок давайте пару слов про биткоин, который за
застопорился в диапазоне 86 и 92 тысячи. Главный вопрос, увидим ли мы 100 тысяч до конца этого года? Ведь, например, Sailor уже готовит вечеринку под это событие. По этому поводу мнения инвесторов разделились. Одни ждут коррекцию до 70, а потом 100 тысяч, а другие сразу ждут пробой 100 тысяч долларов. Изучив все прогнозы и анализы, я пришел к выводу, что вероятнее всего, пока цена биткоина остается выше уровня 85 тысяч, мы увидим подъем до 100 тысяч долларов без коррекции. Ведь согласно данным CryptoQuant, сейчас продают только краткосрочные держатели, а холдеры ожидают минимум 10-кратной прибыли. Также, как я сказал в прошлом ролике, текущий рост биткоина напрямую зависит от фондов. В пятницу был отток капитала на 400 миллионов, но по сравнению с притоком 4,5 миллиардов долларов, это очень слабый показатель. И если на этой неделе фонды продолжат покупать биткоин, шансы на то, что он пробьет 100 тысяч до конца этого года, будут очень высокими. Поэтому за этими важными показателями мы будем внимательно следить и сообщать вам всю важную информацию не только на YouTube, но и в нашем Telegram. Так что проверьте, подписаны вы или нет. А если нет, то подпишитесь. Также жмите колокольчик, чтобы не пропускать новые ролики. В комментариях задавайте вопросы, которые вас интересуют. И увидимся очень скоро. Всем желаю удачи. До скорых встреч.